60 лет долой. Библиотека Белинского открылась после масштабной реконструкции. Завтра в учреждении начнут пропускать читателей, а сегодня по залам и коридорам Белинки удалось пройти нашим корреспондентам. Леонид Зигермахер, читатель со стажем. В любимую Белинку он ходит 30 лет, но сегодня в библиотеку словно попал впервые. Я помню ту атмосферу, которая здесь царила до ремонта, сосредоточение грамотности, культуры. И я надеюсь, что сейчас вот это учреждение продолжит традиции, которые были. На открытии библиотеки имени Белинского губернатор Евгений Куйвашев. Именно по инициативе главы региона в 2012 году возобновилась реставрация здания. Ремонтировать его начали еще 10 лет назад, но работы были заморожены. Сегодня первым делом гости осматривают исторический зал. Войти сюда может не каждый. Здесь специальный микроклимат и уникальные документы, такие как книга коронации императрицы Елизаветы Петровны. При его создании за шествием коронационным шли художники, которые все очень четко фиксировали. Все здесь пронумеровано. И есть списки, которые полностью соответствуют. То есть это как бы исторический документ. В соседнем зале губернатору и сити-менеджеру Екатеринбурга показывают ноты уральских музыкантов. На виду концерт дедушки уральского рока Александра Пантыкина. Рядом сердце Белинки, книгохранилище. 10 этажей, 30 километров полок и более 2 миллионов томов. Большая часть из них уже оцифрована. Современные технологии пришли сегодня и в библиотеку Белинского, которые дадут возможность сегодня читателям и людям, кто занимается и увлекается книгочтением, еще больше возможностей для воплощения своих планов в жизнь. Белинка не останавливается на том, что имеет. Сегодня активно идет процесс оцифровки издания. Сегодня в Белинку можно попасть, не заходя в само здание, а через сеть интернета. А вот периодика, наоборот, вся в печатном виде. Газеты, датированные началом прошлого века, может почитать каждый. Век бумажных газет, как мы знаем, в общем-то, скорее всего, подходит к концу. Но, тем не менее, вот мы их у себя сохраним и выдадим тем, кто захочет почитать. А что было в Екатеринбурге и области 50-100 лет назад? Ежегодно библиотеку Белинского посещают 200 тысяч свердловчан. Часть из них инвалиды. Для колясочников здесь установлены специальные подъемники. Слабовидящие могут воспользоваться электронной лупой. Есть оборудование и для незрячих. Дисплей Брайля – это аналог клавиатуры, которой пользуются люди слабовидящие и слепые. Им можно пользоваться и для работы в интернете, и в текстовых редакторах. На реконструкцию библиотеки было потрачено 300 миллионов рублей. Уже завтра Белинка откроет двери для посетителей. Принять читателей готовы отделы редких книг, каталогов, литературная гостиная и еще более 10 залов. Ирина Чкатурова, Павел Осинцев, Константин Стенин. События УТВ.